Сжигаем чучело. Сам Реал Мастер 2008. И мы сжигаем чучело. Летает. Видите, какой большой огонь? Классно, Видите? Да? Еще вот тут эффект. Сжигаем чучело. Маленький у нас получил. Видите, какой огонь. Видите? Как все горит. Тут жарко невыносимо. Классно, да? Тепло огонь. Стало, не жарко. Тепло. Видите, какой огонь. Огонь. Много огня. Такое сток сена. Видите, какой огонь. Это у нас что сгорает? Чучело маленькое. Чучело уже сгорело, да? Да. Видите, какой огонь. Много огня. Это у нас что сгорает? Чучело уже сгорело. Видите, какой огонь распространяющийся. Видите, как все горит. Горит буквально. Огонь. Даже взрывается. Видите? Огонь. Много огня. Пепел. Пепел. Иисус. Видите? Видите, даже свистит. И у нас чучело почти сгорело. Вот весь пепел. Посмотрите. Так, внутри. Теперь надо его с этой стороны расширить чуть-чуть. И сейчас будут еще, видите, сколько пепла в нем. Пепел. Классно. Вот здесь картошку сейчас пожарить. Ну, наверное, мы будем еще картошку жарить. Видите, сколько огня. Вау. Тепло как, да? Вот это тепло другое. Как огонь. Жар это Как огня. А? Жар. Ну, я говорю, оно такое, другое. Тимур, не лезь. Натурально. Тимур, не этот. Видите, сколько огня и дыма. И пепела. И место во дворе есть, да? Ага, сразу место. 2 машины есть? Заходят. Да, где парк. Еще сзади такой небольшой этот. Вот как в Дубае было у них территория, ну, где бассейн. Видите, сколько. Да, только меньше. И смотри, сколько пепла осталось в этом. Короче, там газон. Огонь. Видите, сколько дыма. Почти всю камеру. Это от этого огня. Не бойтесь, мы не загрязняем это воздух. Там были ветки и палки. Экологически чистые. Это не загрязняет воздух, как вы видите. Не загрязняет. Потому что это биологическая вещь. Палки. Смотрите, пепел. Пепла много. И огонек. Смотри. Сколько дыма от одного маленького косынка. Столько дыма. Видите? Много пепла. Видите? Сейчас мы основное вышли.
Я говорю, поговорю с тобой. Можно я? Если что, говорю, пожалуйста, говорю. Сейчас еще. Видите, сколько огня внутри. Огонь! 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 Быстро распространяющий огонь. Он тухнет. Поджигай пепел. Пепел. Ну, во всяком случае, та сторона сильно не должна заставить свои условия. Стоп! Должен перейти. Ну, как бы, Стоп, Тимур. не просто так, а потому что Видите, палка. сложились такие обстоятельства. Это обстоятельства Всевышнего. Поэтому я так думаю, с той стороны не будет. Видите, палку. Что будет, если палку кинуть? Ты можно я кину? Я говорю, вообще дело не в этом даже. Пап, не кинуть? Кидай, Да, кидай. кидай. Я говорю, это при встрече поговорим. Видите, Проблем нет. огонь Если у них Эта мало, палка то будет это стала. примерно 100 будет. в огне. Тимур, дай Нет, вил. это самый ближний. Дай вил. Ну, надо, чтобы Нет, он сказал 100 человек. вот там горит. Он говорит, там человек на 80. Видите, С той стороны будет это. огонь. Нет, я говорю, с нашей стороны. И Я не тушится. говорю вот так, я говорю, что в образе. Я дую на огонь. Видите, как он быстро распространяется? Видите? Огонь. Я отойду. Огонь. Пепел. И многое другое. Напишите в комментариях, на что это было Я похоже. уже понял, что я подхожу к философии. Они мне скидывают, а такой там. Если честно, жарко рукам. Что я скажу? Видите, сколько огня поддерживает мой брат Тимур. Много. Вот с этого ракурса много огня. Огонь. Это мой старший брат Тимур. И видите, огонь. Скажи привет. Привет. Хотел бы есть ребята. Подержи. Вот так снимаю это. Вот так просто. Именно тот, который на родине и вот этот красный гранит, это он именно в Курганске. Ну, в Курдае есть, больше его нигде нет. Вот, я такой нашла здесь, нашла человека, сказала, как мне надо. Все сделал, все. То есть не то, что вот они все привезли, поставили. Но они так и говорят. Ну, придем все поставим, я говорю, там на руках оставим. Проблемы. Это у них типа манипулятор вот такой есть, они все это сами делают. Мы сами все сделаем. Да? Я заплатила тогда все. Им только вообще. Поэтому это даже не это вообще не проблема. Короче, раз они меня отстранили от этого дела, Сами делают, делают, что хотят. что хотят, конечно. Я уже знаю. Немножко надо еще вот разворотить ее, чтобы она там вот эта сухость стерлась. Смотрите, что осталось. Ну, вот это место. Какие-то штучки там. Вот это, когда ты помнишь, главное, что не притамбовывай, а чтобы они не при... Они тогда это... Когда мы отцу делали этот памятник, вообще никто не вмешивался. Ты сказал, я делаю. Все, Да. какие проблемы. Че видим? Во, видишь, эта сторона разгорелась. Вот так вот. Там по ветру идет. Ага. Я
делать. Пошлите теперь другой жечь. Подожди, пусть это догорит. Он не догорит, там асло влажно, мало. Нет, он картошка будет волноваться. Я же ее знаю. А вот эти маленькие. Вы туда в кучу кидайте. Снимаешь? А? Да? Вот эту мелочь. Вот эту мелочь да, собирайте. Деревяшки. Еще, И знаете, вот эти ветки, мы они заканчиваем. горели. Всем пока. С вами Реал Мастер 2008. До свидания.